Модели подобных полигонов и интересуется. Каковы, человек, каковы возможности нового бюджета 2014 -ли? по решению проблем связи с этой полигонами в Украине? И не придется ли нам рассчитывать в связи с дефицитом бюджета только на помощь инвесторов или местных бюджетов? <говорит> да, хороший вопрос, действительно. Но смотрите проект который разработан и сейчас проходит экспертизу, он удовлетворяет уже всем требованиям экологическим, которые предъявляют нам в нынешнее время. Да? И когда этот проект будет уже воплощен в реальности, действительно полигон будет полностью удовлетворять. Сейчас, естественно, он как бы... Работы по рекультивации ведутся, будут заложены в бюджете 2014 года. И мы как раз сейчас это обсуждали на совещании в администрации будут заложены необходимые средства для продолжения рекультивации уже закрыто отработанных полигонов. Но мы понимаем, что фонда местного экологического и фонда министерства не хватит на то, чтобы построить уже современный завод по переработке, по сортировке, по электрогенерацию. Поэтому, естественно, идет поиск инвестора. О перспективах бюджета 2014 года я могу вам только сказать одно, что деньги необходимы, будут заложены. Сколько не знаю, потому что вы знаете, бюджет еще не принят. Поэтому как бы бежать наперед ну, не имеет смысла. Но все-таки, как министр, вы уже прикинули, какую возможную сумму можно... Ожидать? Знаете, а вот потом, когда вот говорят, так вы как министр прикинули, министр прикинет, журналисты цепятся в это, да. и потом уже, как не подкидывая, не мы, подкидывая... Да, вы уже потом не отпускаете. Можно без конкретных цифр. и национальный парк Славожанский. Я знаю, что Минприроды заказывала работы по развитию национальных парков, и также по некоторым паркам нужно расширение территории. Расскажи, какая ситуации. Как раз вот тоже этот вопрос очень хороший. Он обсуждался и э, доложили соответствующие руководители, которые отвечают за это, какие работы ведутся. Правильно, ведется работы по расширению. Ведутся работы сейчас по землеустрою и заложены деньги в бюджете 2013 года. Я не помню сейчас эту сумму, поэтому должны быть они закончены. Но самый главный вопрос даже сейчас не в этом. Вопрос в том, что процент Харьковской области, под который подпадает территорию природно-заповедного фонда, ничтожно мал. 2,5%. У нас программа развития природно-заповедного фонда по Украине до 2015 года – 10% до 2020 года 15%. Сейчас в среднем по Украине 6%. 6 небольшим. Видите, практически в три раза на территории Харьковской области меньше. И мы этот вопрос тоже обсуждали. Мы должны работать в направлении в том, чтобы была эта территория значительно больше. Также обсудили вопрос в том, что наше законодательство достаточно жесткое. Именно законодательство по развитию природно-заповедного фонда. Потому что когда мы присваиваем статус, у нас 13 видов э, различных форм природно заповедного фонда. Поэтому, и, и каждый из них имеет какие-то свои ограничения. На некоторых вообще нельзя делать никаких работ. Поэтому это встречает сопротивление собственников земли, органов местного самоуправления. Поэтому, когда мы предлагаем создать, мы встречаем сопротивление. Поэтому сейчас создана рабочая группа при администрации президента. Украины, где мы разрабатываем как бы, ту нормативную базу, которая поможет либерализовать нам это законодательство. Как я вот уже говорил на совещании, и в чем нам это поможет? Вот, допустим, в Германии там больше 30%. Да? Но вот представить себе, что 30% в Германии под заповедным фондом, где нельзя проводить какие-то работы. Нереально. Вот я всегда задавался этот вопрос. Оказывается, все очень просто. На какой-то территории проживает отдельный вид флоры либо фауны. И вот эта территория присваивается какой-то вид там заповедного этого фонда. Но не идет вылучение земли, не надо там на нее составлять так. Просто собственника земли уведомляют о том, что он должен вести все свои работы с учетом жизнедеятельности этого организма: либо флоры, либо фау. Все. И она также попадает в природно-заповедный фонд. Вот. Вот сейчас мы над этим работаем, и это даст тогда нам толчок именно по развитию этого направления. Мы, опять-таки, работаем над этим вопросом, но вы понимаете статус национального парка, и я уже как бы возвращаюсь к предыдущему ответу. Есть вопросы, есть проблемы, но мы над этим работаем. Ставец именно... Уже решил, как в Знакомый, вы Замечательно вы получили, работает. работает. За вы узнать, вы дать, вы можете... Да, мы провели экологическую <сёк> экспертизу, именно <сёк> пока только соглашение о разделе продукции. Проект еще не заходил на экологическую экспертизу. Но могу сказать одно, что он пройдет ее полную, и общественную, и государственную, при необходимости международный аудит экологический. Только после этого, когда мы поймем, что экологические риски сведены к минимуму, компания получит разрешение на начало работ. Причем сразу говорю, только геологоразведочный. Да? И хочу вас сразу, очень у многих журналистов в средствах массовой информации ошибочное мнение блуждает, что Shell начал уже по договору СРП разработку сланцевого газа. Нет, Беляевская 400, в которую они пробурили, где начинают уже делать гидроразрыв, я надеюсь, ни у какой бабушки в колодце не пропала вода в связи с этим, да, как было 25 января, когда в Давосе подписали договор 24, а 25 уже у какой-то бабушки пропала вода. Понимаете? И они уже начали этот гидроразрыв. Они проходят все успешно. Приезжали туда и общественные экологи, и министерство туда приезжало. Все заинтересованы. И журналисты там были, наверное, и вы на этих испытаниях не знаю кто. Компания приглашала. Никакой экологической угрозы нету. Но эти работы ведутся в рамках совместной деятельности СУКаргаздобычи. Это не СРП. Поэтому вот иногда люди просто ошибаются. Ну, журналисты, а и они неправильно информируют людей. Поэтому у меня тоже к вам большая просьба. Вы когда какую-то информацию выпускаете, ну, спросите у специалиста о ее достоверности. Понимаете? А просто после таких моментов вот, иногда не очень хорошее отношение. После с этой компании в Украине. Минэкология заявила, что готова изменить правила разработки нефтегазовых месторождений. насколько все поняли, что в ходе этих переговоров говорилось о каком-то пункте, который, наверное, не устраивал Шел. Вот а, опять-таки. Вот понимаете, кто-то что-то сказал, да, снежный ком да. пошел и все, и он только нарастает. О чем говорилось? О том, что да, есть ну, разработанный, есть приказ о новых разработках новых правилах разработки нефтегазовых месторождений. Компания Shell озвучила, что она хотела бы дать свои предложения по изменениям. Какие четко она не говорила. Что ответил я? Пожалуйста, согласуйте это с компанией Chevron. Два у нас крупных инвестора. Чтобы я не принимал от вас, неправильно, от них. И они под эгидой американской торговой палаты этот... Эти предложения свои сейчас готовят, они еще не поступали. Что там, какие у них будут предложения, я не знаю. И мы, я просто сказал, вы подавайте, и мы их рассмотрим. А уже писали, Минэкологии упрощает, Минэкологии разрешает, Минэкологии томит. Откуда эта информация берется, не понимаю. Чуть ли родину продали. Да, Нет, не, ну я не выйду. Да. Да. знаю, достоверно ли я владею но вроде бы как Минэкология подписала соглашение с НАТО о выделении... Тут вы полностью правы. А, ведутся да. ли работы? Назывались цифры, повторите, пожалуйста. Ли... Значит, подписана имплементационная угода по перезахоронению радиоактивных отходов, которые создавались и сейчас хранятся с времен Советского Союза, с времен ядерных программ военных Советского Союза. На территории Украины это 6 объектов, приблизительный объем 1000 метров кубических, но приблизительный, потому что была предварительная, скажем так, оценка. Вот в 2014 году должен пройти аудит и мониторинг этих 6 объектов, определить точное количество. И логистику, где, куда их перезахоранивать. Есть государственное предприятие радон, которое имеет необходимые технические мощности, которые удовлетворяют как радиационной, так и экологической безопасности для хранения этих отходов. Так и есть хранилище в Чернобыльской зоне. Поэтому и вот этот как раз мониторинг, по-моему, на 2014 год запланировано вот не, не, буду точно говорить, по-моему, около миллиона евро именно только на мониторинг, чтобы за 2014 год это провести, и с 2015 -го года уже начинать вывоз, перезахоронение. Сумма называлась до 15 миллионов долларов, но с вилкой до 25. Почему? Потому что, я же говорю, рассчитано на тысячу, но если реально покажет, что их больше, вот поэтому как бы вилка 15-25 миллионов. И проект рассчитан на 5 лет. То есть работы начнутся в 2014 или в 2015? В 2014. А мониторинг. Мониторинг. Как быстро он пройдет, может быть, успеют начать уже реальное перезахоронение и в конце 2014 -го года. Но, скорее всего, это начнется в 2015. А вы с мы встречаемся гораздо чаще, чем вам кажется, поэтому у нас работа не прекращается. Есть вопросы, которые идут в плановом режиме и уже отрабатываются руководителем структурных подразделений облгосадминистрации администрации и министерства. А есть вопросы, где нужно личное вмешательство и внимание первых лиц. Сегодняшняя рабочая поездка, она была запланирована ранее, она состоялась полностью в полном объеме те объекты, которые сегодня посетил Олег Альбертович, они были в сфере наших интересов уже давно. Если говорить о полигоне твердых бытовых отходов, то его финансирование со стороны министерства было произведено, если я не ошибаюсь, еще в 2011 году, первый раз, когда мы получили деньги на то, чтобы подготовить ТЭО. Следующий этап – это финансирование уже непосредственно самого объекта. Потому что сегодня ваши коллеги задавали вопрос, удовлетворен ли увиденным на полигоне министр. Но ну, в плане экологической безопасности, я думаю, там вопросов нет. Но необходимо снижать нагрузку на сам полигон. А как ее снижать? Это раздельный сбор, сбор мусора и дальнейшая утилизация, либо переработка того, что туда приезжает. Плюс сегодняшние технологии позволяют перерабатывать все то, что сегодня уже находится под рекультивированным слоем почвы от старого сбора. Конечно, когда мы это построим, когда у нас это появится, это будет абсолютно иной уровень, абсолютно европейский, без вредных выбросов в атмосферу, и на этой территории со временем можно будет открыть парк. Настолько он будет чистый и безопасный. Но это вопрос времени, вопрос финансирования, и мы к этому идем. Все остальные темы, которые сегодня обсуждались, это и Достаточно времени было уделено проблемам очистки русла бассейна Северский Донец, которая является важной водяной артерией для трех крупнейших регионов нашей страны, Харьковской, Донецкой и Луганской области. Это вопросы, связанные непосредственно с экологическим фондом. Мы сегодня тему озвучили, оказывается, не только мы этим вопросом занимаемся, переживаем. Такие же вопросы ставил мой коллега из Запорожской области на встрече с министром. Это распределение средств экологического фонда. Получается, что там, где массовые выбросы, там территориальные громады, независимо от их численности, получают максимальные деньги. У них даже нет возможности их освоить. Но они там накапливаются, и переходящим остаткам каждый год идут. Не давая нам возможности нынешнее законодательство распределять их для ну, всей области. Вот эту проблему нужно решить тоже на законодательном уровне. Мы договорились сегодня, что я буду инициировать перед депутатами-харьковчанами, нашего объединения. А министерство, после того, как придет экспертизу проекта и согласует его, тоже будет поддерживать уже в комитетах Верховной Рады и непосредственно в самом сессионном зале. Поэтому вопросов много, я не буду забирать много времени, чтобы их перечислять. Вопросы экологии на самом деле очень важны. Я хочу сказать, что впервые за всю историю, по крайней мере, слабожанщины, мы программу социально-экономического развития нашего региона в 2010 году, когда прописывали до 2020 года основную стратегию устойчивого развития Харьковской области, составляли уже, основываясь на трех китах, не на двух, как раньше, это экономика и социальная политика. И был еще третий кит, это экологические проблемы, экологическая составляющая, где тоже до 2020 года у нас расписано, где мы видим приоритеты финансирования государственного, областного и местных бюджетов, тех проблем, которые ставят перед нами люди в плане экологической безопасности или улучшения Сегодня опять задавался вопрос по бюджету, его невозможно было принимать, потому что газовая составляющая, она является одним из основных индикаторов при составлении бюджета всех уровней, центрального, регионального. И сегодня, конечно же, мы получили ту цену, которая справедлива, о которой мы говорили последние три года. Прибавьте сюда еще скидку, которую имеет Украина, на поставку к нам газа, исходя из наших договоренностей, которые подписывались в этом зале, в этом помещении, то мы будем иметь совсем уже приемлемую для нашей промышленности цену. Плюс кредит, который сегодня был озвучен порядка 15 миллиардов, это... Поверьте, глоток воздуха такой для нашей экономики, который позволит абсолютно по-иному финансировать все те проблемы, которые сегодня не то, что не финансировались, к ним даже не подходили. В том числе и проблемы, связанные с решением экологических проблем. Давайте дождемся возвращения главы государства и наших министров из Киева, из Москвы в Киев. Я думаю, что в ближайшее время мы уже узнаем основные параметры бюджета которые Харьковская область тоже увидит отдельные строчки финансирования наших проблем. Да, я думаю тоже, что действительно президент по прилету уже более как бы детально, программно расскажет о результатах, и мы уже что-то будем больше понимать. И заканчиваем наш у меня вопрос по поводу Какая сумма необходима для завершения реконструкции или и рассматривается ли ее проведение в рамках частного государственного Так, что касается компании Shell, значит, более точно не могу сказать, потому что, знаете, как мы, экспертизу экологическую они пройдут. Но в первом полугодии должна быть заложена первая скважина. Место сейчас это именно как раз их не специалисты и подбирают для того, чтобы уже знаете, как, чтобы не было сухой скважины. Это как термин у нас у геологов такой сухая. Ну, наверное, как жители Харьковщины, вы знаете, что это такое, что пробурило, а там ничего нет. Вот сейчас именно ведутся работы, чтобы найти оптимальное место заложения этой скважины. И первое полугодие 2014 года она будет начата бурением. По поводу строительства мусороперерабатывающего завода на Дергачевском полигоне твердобытовых отходов. Приблизительная стоимость, к этим цифрам нельзя относиться как к стопроцентным, но приблизительная стоимость минимального завода, который там есть смысл ставить, 30 миллионов евро кювелин. Все формы сотрудничества, стопроцентно частные инвестиции, государственно-частное партнерство либо стопроцентно государственные деньги, рассматриваются любые варианты. Для нас сегодня приход бизнеса, конечно же, очень важен, но если бизнес не готов будет участвовать в этом виде деятельности, важность и значимость решения этой проблемы для нашей громады такова, что мы готовы тратить на это только лишь бюджетный день. Был, потенциал... был. Все зависит в законе о зеленом тарифе. Если закон устраивает бизнес, и они понимают свои гарантии производства, продажи и получения своих денег от энергорынка по зеленому тарифу, это одно. Если нет гарантии, если нет устойчивого понимания начала бизнес-проекта, подготовки и его реализации, если люди не будут понимать, какие есть условия, стопроцентные, конечно же, никто не будет платить. Я вот немножко добавлю как раз по этому вопросу, что на одном из заседаний премьер-министр... Говорил, что мы должны выйти с предложением там, профильные министерства, там, Минэкологии, Минрегион, да, областной администрации. Именно с предложениями, какие налоговые преференции мы должны сделать для того, чтобы бизнес пошел в мусоропереработку. Во всем мире это бизнес. И там нет такого понимания вообще там, тратить на это какие-то, может на первоначальном каком-то этапе государственные деньги. Потом это уже бизнес. Причем бизнес очень прибыльный. Да, нужны преференции. Либо в тарифе, либо в каком-то фискальном выражении, снижение налогового времени, Да, но какие-то преференции должны быть. И э, министерство, что вот сейчас в данный момент делает для этого. Мы разрабатываем проект изменения к налоговому кодексу, чтобы предприятия, занимающиеся переработкой бытовых отходов, не только бытовых, не платили НДС. У них была нулевая ставка НДС. Но это не значит, что они не уплатили его, нет. Эту сумму, эта сумма зачисляется на специальный счет, который они открывают. И эти деньги они могут тратить только уже на либо модернизацию, либо на в развитие дальнейшее там, своих мощностей по переработке, но именно только по профилю. Чтобы это не просто ему государство дало нулевую ставку, он положил себя в карман. Нет. Он их должен рефинансировать в экологические проблемы. Вот, понимаете, я думаю, что это тоже немаловажно. Мы, там еще у нас есть еще другие как бы, мысли для <как> привлечения, но когда они уже будут более формализованы, то уже можно будет об этом говорить. Спасибо. Время брифинга закончилось. Спасибо, коллеги, что все Спасибо. стоит денег.